Так вот диагностировали тоже стук рулевой рейки. То есть он тоже не просто так проявляется, а в каких-то положениях. Задевал еще этот брызговик, но брызговик отогнули, вроде правильно его поставили, брызговик теперь не задевает, но звук все равно вот. Вот есть звук характерный. В другом положении. Не такой сильный, но с улицы он сильно слышен. Тоже и непонятно, то ли от температуры это зависит, то ли от чего. Где-то в каких-то моментах были сильнее стуки. То есть я вот сейчас слышу. Надеюсь, на видео тоже будет слышно. JQ J7 24 года выпуска, комплектация Supreme на полном приводе. Такие вот дела, товарищи.